Стучат клапана. Сейчас покажу, что для этого нужно. Скидываем защиту. Скинул защиту. Нужно снять поддон. Но для того, чтобы его снять, нужно кое-что сделать. Сейчас покажу. Но еще нужно слить масло. Откручиваем пробочку. Уже темно, но меня это не пугает. Короче, откручиваем вот эту гайку. Точнее, болт. Какую гайку? И вот тут еще. И переходим на низ. И скручиваем вот эти два болта до конца. Вот этот. И вот этот. Вкручиваем вот эту штуку. Вот эту штуку снимаем, где шрус. У меня еще, походу, в гитаре кахана. Скупить, поставить новую. И вот этот болт начинаю потихонечку ослаблять. И коробка отойдет вот так. Теперь надо вот эту железку снять аккуратно. Все болты легко скручиваются, но те, которые в коробке, очень сложно вкручиваются. И нужно изготовить вот такую головку. Срезать один край, закруглить другой край. И она идеально пролазит туда. Пилим головку, вытаскиваем железку. Откручиваем все болты, снимаем вот эту хрень, в бок отводим, снимаем поддон и снимаем приемник. Вот в таком он виде. Меняем кольцо. Но желательно, это очень сложно найти, мне повезло, что я нашел, железный купить. Шайба еще упирается, ну еще и то, что он железный. Если не найдете, просто поменяйте вот это кольцо и все, и стук гидриков сразу уйдет. Вот. Если что, вот артикул. Не покупайте от 1.8, они не подходят. Именно вот такой должен быть он. Вот процесс сборки. Холодный пуск. Двигатель идеально работает теперь. Даже не слышно вообще намеков на гидрики. Так что вот так решается эта проблема. Либо замена резинки, либо замена маслоприемника с резинкой. Пока.